Всем привет, с вами Анна. Девочки, у меня сегодня для вас расклад, который я решила назвать «Мужчина, у вас фляга свистит». В чем его основная сегодняшняя проблема? Итак, кому интересна эта тема, давайте присоединяйтесь и посмотрим, что у него там с флягой происходит на сегодняшний момент. Для этого, конечно же, мы, девчонки, посмотрим, кто к нам сегодня пришел. Давайте сосредотачиваемся, да, загадываем. И что за проблемы у мужчины на сегодняшний момент. Странно, выпала карта императрицы, да, загадываю мужчину, выпадает императрица. Что это такое? Что это за женоподобный мужчина, да? Либо это маменькин сынок, девочки. Может такое быть, что вот мама была идеалом для мальчика, может быть, до сих пор является, да? То есть я приветствую, как говорится, очень почтенное отношение к маме, да, я сама мама, правда, не сына, а дочери, но, тем не менее, я бы очень была рада, если бы сын меня уважал, да, если бы прислушался к моим советам. Но тут несколько, наверное, все-таки возведено это в какую-то степень, если на мужчину выпадает такая вот женская карта, да, то есть либо совсем действительно под чутким таким присмотром мамы, либо сам, ну, знаете, императрица такая, хозяйка такая, да, вот мужчины бывают вот такие хозяйственные, прям вот как вот, знаете, в фарточке он там котлетки какие-то прокручивает, да, отбивнушечки делает. Ну, есть такие вот мужчины, да, которые вот хорошие хозяйки, да, такие рачительные хозяйки. Так что давайте дальше смотреть, что тут еще, чтобы более полная картина. Ну, смотрите, опять сила. И опять карта женская. Да? Девчонки, я не знаю, подкаблучник выходит по ходу. По ходу выходит все-таки подкаблучник, да, потому что здесь, в этой колоде, да, карта именно такая прям женская, да еще оседлала этого льва, да так прям голенькая сидит на нем замечательно. Девчонки, ну, действительно, скорее всего, складывается портрет подкаблучника, портрет человека, который, да, зависит от женских энергий, который к женщинам... Ну, что ты будешь делать? Ну, что ты будешь делать? Ну, что? Колода сегодня смеется надо мной. Сегодня смеется надо мной колода. Девочки, ну кто пришел? Вы мне тетеньку, что ли, привели какую-то? Ну, вот колесо фортуны, боже мой. Не знаю, прям ей-богу. Ну, что-то женское, что-то женственное, прям вот, ну, я не знаю. Посмотрите, 3 карты, да, и колесо фортуны. Такое впечатление, как будто вся его, девочки, судьба, да, вот это вот колесо, всегда зависит от женщин. Ну, где твоя личность? Ну, покажись, Господи, Боже мой. Ну, что ж тебе за женскую юбку-то ты прячешься? Что ты прячешься? Покажись. Помешаю как следует. 5 кубков. Посмотрите, говорю, покажись. А он не хочет показываться. А он тут капюшончик натянул, посмотрите. Наверное, очень часто ходит, знаете, в толстовках с капюшоном. Вот, наверное, это его вот такая любимая одежда, да, еще натянуть так, как говорится, поглубже туда, вот, как говорится, на глаза. Ай, девчонки, действительно, как будто человек эмоционально как-то, я не знаю, какой-то он нестабильный, да, какой-то он вот безрадостный человек. Я не знаю, то ли бабы его замордовали, то ли что с ним происходит, но он даже показываться не хочет. Ты что приуныл-то, дружище? Что с тобой случилось? Так, давайте посмотрим, что тут. Что еще у него? Ну, 2 жезлов. Ну, посмотрите. Ну, вот, наконец-то мужик в картузе появился. Ну, слава тебе, Господи, аллилуйя. Но, вы посмотрите, 2 жезлов. Мужчину такое впечатление, как будто вот все время раздирают на части, да? И своего мнения у этого человека я не вижу. Здесь какой-то вот, знаете, мямля-рохля, я не знаю, как еще, амеба назвать, как еще можно назвать. Нет стержня. Человек такое впечатление, как будто, смотрите, привязали к одной палке, к другой палке. Как говорится, то одно мнение ему нужно, то другое мнение. Где твое мнение? Ты сам как пенек какой-то. Господи, ну давайте еще что-нибудь вытащим. Давайте еще что-нибудь вытащим. Может быть, наконец-то он нам сподобится что-то поконкретнее рассказать. О, справедливость. Ну что? Ну справедливость. Нет, ну живет как... Вы знаете, он, кстати говоря, по справедливости, это его выбор.
да, и опять же, посмотрите, здесь две колонны, да, справедливостью две колонны. Вот он какой-то, он то ли весы, то ли кто у нас еще, близнецы. Вот такое вот что-то, понимаете, качающееся, да, из стороны в сторону. Я даже не могу его вычленить, характер. Ну, вот рыцарь жезлов. Ну, вот дорос наконец-то до рыцаря, да. В рыцаре его, значит, в Тевтонского ордена здесь посвятили. Посмотрите, кастрюлю какую-то на голову надели ему, ведро. Вот. Вы обратите внимание, человек даже не смотрит на меня. Да, ну, я не знаю, девчонки, я, конечно, я ж не страшная, да, я ж симпатичная женщина, вот, местами даже красивая, а он как-то от меня даже свою физиономию воротит. Ну, что это такое? Нет, я не знаю, девчонки. Ну, рыцарь – это самая верхняя точка его. Да, обратите внимание, женские карты, да, в зависимости от, вообще от женщин, от женской энергии, постоянно какой-то раздрай. И вы знаете, у меня такое впечатление, как будто человек, ну, живет как-то, да, вроде приспосабливается, вроде говорит по справедливости, ну да, так и должно быть, это нормально, это мой выбор. Но что-то я как-то не вижу удовлетворения от этого, от этой жизни своей. Вообще какой-то здесь, не знаю, человек какой-то, знаете, ну, как сказать, никчемный можно даже, да. Конечно, могу обидеть и его, и вас, но какая-то никчемность здесь в этом человеке вот присутствует. Ну, рыцарь жезлов, ну что? Ну, вы понимаете, это такая вот раскипятиться так, да я там горы сверну, да я там это самое, да я не знаю. А ему сказать, сядь, успокойся, уже к ноге садись. И все, и сидит, и притих, и припечалился, да. В общем, здесь ведомый, и причем женщины над ним прям вот, я не знаю, верх одерживают, девочки. Интересно мне, какое вы к этому человечку отношение имеете. Сейчас посмотрю, конечно же, вашу сегодняшнюю энергию тоже. Ну, потому что на личность совсем, ну, под бабами ходит прям. Ну, что такое, а? Так, матриархат там какой-то вокруг него. Так, ваша энергия. Так, и по отношению к этому человеку кто вы? Так, ваша энергия. Ух, десятка жезлов. Слушайте, что-то вам как-то тяжко. О, посмотрим сейчас. Шестерка мечей. Ну, девочки, хочу сказать, что здесь либо вы настолько устали и хотите просто отдыха, возможно, куда-то уехали, возможно, в поездке, возможно, планируете уездки. Девчонки, у вас поездку, у вас здесь какая-то, знаете, прям доля такая, ну, десятка жезлов. Реально либо физический труд заколебал, да, либо душевная какая-то вот тяжесть есть. Вам нужно просто сейчас какой-то гармонии достичь. Ну, найти что-то для себя, чтобы успокоиться. Потому что вот эта тяжесть мне, конечно, девочки, не нравится. Да, абсолютно мне не нравится. Что-то такое вас заколебало до такой степени, что, знаете, посмотрите на эту карту, да, глаза закрыты. И человек даже не видит, куда он идет. Что-то до такой степени его, вот, понимаете, вот просто уже достало и застит глаза, да, что даже он не видит каких-то перспектив перед собой. Эта карта, я все время говорю, задолбал. Тут на камень он наступит, да, и все, он просто кубарем покатится, вот эти все бревна у него упадут. И вы знаете, мне даже кажется, что он при этом облегчение какое-то получит. Вот у вас точно так же, вы что-то впряглись куда-то, девчонки, куда-то что-то тащите, а вот оступись немножко, да, и все, и вам легче будет. Это, как говорится, баба с возу, кобыле легче. А я думаю, что тут не только баба у вас с возу упадет, а мужики какие-нибудь еще посыпятся. Так, давайте смотрим ваш настрой по отношению к этому человеку, которого вы загадали. Загадали этого человечка. Так, дьявол. О, интересно. Дьявол. Луна. Слушай, вы как привороженные, что ли, к нему? Что это такое, туз жезлов? Так, туз жезлов, посмотрю, что. Угу, сила. А вы знаете, а у вас какая-то зависимость есть от этого человека, девочки? Я не знаю, как вы можете так зависеть от этого человека, но вы такое впечатление, как будто пытаетесь от него. К чему тут сила? Сила влюбленная. У вас уже какой-то выбор есть, походу. Либо вы знаете, либо еще могу сказать, что действительно есть какая-то привязка к этому человеку. Он там не ходит никуда, там не привязывает вас. Посмотрите, что-то ненормальное вообще творится. Впервые у меня такое выпадает, когда ощущается какая-то, знаете, привязка. Ты даже не понимаешь, почему это происходит. Вот вроде мужичонка, ну, может быть, вообще так себе, да, но у вас какая-то странная к нему, я не знаю, тяга, а вы уже от него и пытаетесь и отмыться там, и отбриться, и, я не знаю, и скинуть с себя это все. Но у вас все равно какая-то к нему туз жезлов. Может быть, просто сексуальная привязка есть, девочки.
Понимаете, мужчина может быть такой весь из себя, да, но, например, в сексе ничего себе тогда же. Вот я хочу сказать, что у вас какая-то странность. У вас есть странность какая-то. Так, чувства какие у вас к нему, к этому человеку? Слушайте, да тут и чувства-то вроде бы как-то. Ну, десятка, смотрите, у вас чувства уже их нет, у вас, ну, пропало все. А что-то такое вас держит, девочки, что-то держит вас. Уже, походу, вы и для себя что-то находите, либо уже нашли. А вот что-то такое есть, но, девчонки, ну, тут на чувства, я бы сказала, равнодушие. Почему при равнодушии, вот десятка мечей уже, вы никак не можете от него оторваться? Что-то держит вас. Что это такое? Что может держать вас? Четверка мечей, колесо фортуны. Вы знаете, у меня такое впечатление, как будто этот человек периодически из своего какого-то летаргического сна восстает и к вам приходит с какими-то обещаниями. Девочки, а вы такое впечатление, как будто верите этим обещаниям. Не знаю, вот может он вот так вот, наверное, как-то что-то вам вот в голову вбить, я не знаю, девчонки. А вы вот, понимаете, а вы как будто его и, ну, я не знаю, принимаете. Что-то тут вам, что он вам тут говорит такое с палкой со своей этой наперевес. Поэтому вот здесь такая какая-то, ну, ситуация нетипичная. Странная ситуация. Так, давайте посмотрим, как к вам этот человек, да, его энергия к вам. Так, его энергия к вам. Императрица. Ух, ничего себе. Десятка пентаклей. А он вас считает своей семьей. И колесница. Его несет к вам, посмотрите. Но пятерка мечей. Тут что-то накуролесил этот человечек. Что-то накуролесил. Но его всеми силами к вам вообще несет. Просто посмотрите. Просто. Вы для него прям и мама, и жена, и любовница, и все в одном флаконе. Так, чувства какие у него к вам? Какие чувства к вам этот человек испытывает? О, тут, ну, походу у вас тут, понимаете, походу у вас тут сексуальная какая-то хорошая совместимость, либо привязочка, либо вы ему что-то такое даете, что вообще просто у него пару из ушей идет, и колокольцы там звенят просто под хоботком. Вот, девчонки, я не могу сказать, что здесь огромная любовь, но видите, вы с ним в одной лодке. Что-то вас очень, как говорится, держит вместе. Но, девчонки, мужик-то вороватый. Посмотрите здесь. Здесь семерка мечей, вороватый мужик. Он обманывает вас в чем-то. Здесь обман такой вот просто вот махровый. Ох, наверное, в уши хорошо льет. По ушам, наверное, хорошо ездит. Но я не вижу здесь сильной любви. Любви здесь как-то сильной нет. Но у вас какая-то вот, девчонки, такое впечатление, как будто, может, он реально может бегает по ведьмам, привораживает вас. Кто знает, может и такое быть. Кстати. Так, а его энергия на данный момент? Так, давайте энергию этого дяденьки посмотрим. Что там у него? Что там у него на данный момент? Так, что с энергией? О, смотрите какой. Кальянщик. Слушайте, 100 пудов. Кальянщик. Ох. Так, что так? Что так? Вдруг из такого, знаете, кумара какого-то кайфового человек просто лежит убиенный. Я знаю, почему это. Он внешне, вы знаете, показывает такой вот... то, что у меня все хорошо, у меня все вообще просто зашибись. А вот здесь какая-то убиенная карта. Человечек-то здесь у нас убит. Так, что со звездой здесь? А убит, знаете, смотрите, перспективы какие-то у него здесь, походу, не складываются. У человека не складываются перспективы здесь. Сейчас будем смотреть, почему. Что у него с фляжечкой-то, что у него там протекает. Потому что десятка мечей, это даже не фляга протекает. Это, знаете, это фляга такая, как дуршлаг. Все течет. Энергетика у человека пробита на, ну, просто как изрешечена, я не знаю, какими-то пулями. Так, давайте посмотрим, что на данный момент у человека, да, происходит в связи с этой десяткой мечей. В связи с этой десяткой мечей, что у него происходит? Так, стыд, позор какой-то, девочки. Какая-то потеря, которую он оплакивает. Мужчина очень что-то, вот знаете, оплакивает, прям вздрагивает, наверное, и ночами не спит. С чем это связано? С чем связано это? Так, король пентаклей, ну, вроде тут тройка мечей.
Так, у человека сердце разбито. С чем это связано? Давайте посмотрим, с чем это связано. Так, с чем связано это? Король кубков. Так, маг. Тройка пентаклей. Здесь, походу, с отношениями с какими-то связано. Может быть, еще плюс дети тут как-то каким-то образом примешаны, девочки. И действительно, мне почему-то кажется, что мужчина действительно обращается, я не знаю, к каким-то магам. Ну, посмотрите, здесь маг. Здесь такое впечатление, как будто человек, смотрите, в порыве какого-то странного вообще страха, да, стыда. Я не знаю, может быть, он обратился к кому-то. Мне кажется, что-то он делает. Ну, здесь как-то вот странные такие карты, девчонки. По этим картам обычно мужчина прибегает. Семерка кубков. Знаете, у меня такое впечатление, как будто он действительно сейчас, ну, ополоумел от чего-то, да, какая-то потеря, что этот человек, я не знаю, решил действительно обратиться к практику. То ли приворожить, то ли еще что-то. Женщина здесь от него закрыта, посмотрите. Потому что она его, ну, воспринимает как волка, да, который может, собственно говоря, нанести какой-то удар, может быть, укусить там, я не знаю. Посмотрите, закрылась женщина от холода, от этого. А почему это произошло? Давайте посмотрим. Почему женщина от него закрылась? Почему женщина закрылась от этого человека? Пятерка мечей, какие-то измены. Девятка кубков. Может быть, пьянство здесь какое-то. Вранье, измены, девочки. Посмотрите, ну здесь такое впечатление, как будто мужчина просто с катушек вот скатился. Здесь денег не приносит. Гуляет походу. Походу бухает, девочки. Посмотрите. Ну он вообще как мужчина, по сути, он как мужчина здесь кончился. Здесь вот и дьявол, и луна. Влияние женщины какое-то. Влияние женщины, с которой он имеет какие-то взаимоотношения. Посмотрите. Здесь женщина, кстати говоря, этого мужчину под себя так вот подмяла. И он как управляемый здесь. И к этой женщине, походу, он частенечко ездит. Девочки, кто угодно может быть. Это может быть и любовница, и жена, и мама его. Здесь у них какие-то взаимоотношения. Но здесь такое впечатление, как будто женщина сделала все, чтобы вот он превратился вот в такого вот олуха. И этот олух, естественно, не нужен вот этой женщине. Здесь произошла, посмотрите, смерть, башня. Здесь разрыв произошел, одиночество произошло. Но мужчину-то тянет туда, понимаете? Тянет туда, хочет возобновления. Девчонки, вот у него фляга, знаете, почему свистит? Сам где-то, извините, нахеровертел, да, под какой-то женщиной, он просто ходит там, как под паханом. И сейчас женщина, другая, которая от него закрывается, знаете, я даже думаю, что подвержена каким-то магическим атакам. Мне так кажется, что этот человек, он какой-то безвольный, да, но ничего не мог лучше придумать, как куда-то пойти обратиться, что-то там нашаманить, да, что-то там, собственно говоря, наделать. Ой, хочет он стабильности с этой женщиной и сожалеет вообще, что так произошло. Вот здесь вдруг на каком-то таком состоянии человека, таком амебном, вдруг вылез король мечей. А король мечей что? Он понимает, он, кстати говоря, очень много анализирует, он что-то понял для себя. И он, кстати говоря, этот король мечей, он тут действует. Но действует он как-то по-дурацки. Понимаете? Поэтому, если вот вы чувствуете, что к этому мужчине вдруг ни с того ни с сего тянет как просто по-ненормальному, знаете, чего-то он там мудрит. Понимаете? Тоже, опять же, девчонки, расклад не для всех, да, потому что, ну, не все мужики до такого догадываются. Но он здесь не хочет вас терять. Понимаете? Не хочет вас этот человек терять. Будет за вас своеобразным таким способом бороться. Да? Его, значит, кто-то там настраивает против вас, вот, а вы, соответственно, от этой ситуации отгородились. Но женщина здесь он не хочет, чтобы женщина здесь вот так вот стояла наперекор с дубиной. Он не хочет ее терять. В чем-то вы ему очень даже выгодны, в чем-то очень ему, ну, собственно говоря, нужны. Ну вот, поэтому здесь человек просто действительно, у него здесь кукушка поехала. Просто это такие, как говорится, действия можно спихнуть только на человека, у которого действительно фляга свистит. Поэтому, девчонки, здесь человек очень такой, ну как вам сказать, инфантильный
И вот эта инфантильность сподвигла его на какие-то такие странные действия. Может, сам там что-то начитался, понимаете? Что-то там кручу-верчу, приворожить хочу. Поэтому вот здесь вот такая история. Вот этому человеку я бы посоветовала сходить к психиатру, реально, проверить свою фляжечку, чтобы она у него, в общем-то, не свистела. Потому что здесь человек сам какой-то разнузданный, да? Ну ты давай дальше там ходи, гуляй где-то. Что ж ты женщину, которая от тебя, собственно говоря, уже отгородилась, да, и, посмотрите, стоит на таких позициях, что не хочет пускать его обратно. А он вот таким образом хочет ее к себе, собственно говоря, привязать. Так что вот здесь вот такая ситуация нестандартная, девочки. И думаю, что да, не для всех подойдет этот расклад. Но кто чувствует вот что-то подобное, напишите, потому что, ох, сейчас и мужчины хороши пошли, да, сейчас и мужчины таким образом хотят возвращать женщин, будь они неладны. Всем спасибо за внимание, до новых встреч, до новых раскладов, пока.